И повернуть обратно хочется скорей. Пойми, старик, ты безразличен ей давно. Пойми, чудак, она прощалась не с тобой. Пойми, старик, ей абсолютно все равно, что шум приемника, что утренний прибой. А если трудно раз и все перечеркнуть, давай поделим пополам свою печаль. Я когда-то первый раз спускался в путь, и все прощался и не мог сказать прощай. Ну что ж, пора уже, прощается рассвет. Ведь ты же сам мечтал услышать, старина, как на заре стучался волны в парапет. И ты среди как первая струна.